Ну, меня всегда вдохновляет то, что а, мальчики проявляют свою мужскую природу, которая заложена у них в потенциале. То есть она невидима, потому что пока мальчик является ребенком, у него очень сильно проявлена женская природа. И вот эта мужская природа, когда начинает проявляться в этих детях, это вот очень сильно всегда вдохновляет. Потому что, по идее, от ребенка не ожидается каких-то мужских качеств, чтобы он проявлял. Но это, поскольку у ребенка уже это есть, хотя несмотря на то, что он мальчик, и когда он ставится в определенные условия, то у него вот эта мужская природа начинается проявляться. И нужно создавать условия, чтобы вот эта природа мужская вновь и вновь и вновь проявлялась. Тогда мальчик будет утверждаться в том, что он, да, действительно мужчина, что он мужчина не по названию, а именно по качествам. И когда эти ситуации возникают при каких-то, может быть, мероприятиях или по каких-то моделях, которые мы создаем для того, чтобы раскрывалась эта природа у мальчика мужская, и когда она раскрывается, вот это очень всегда сильно вдохновляет. Когда они расположены, прямо видно, как они расположены внутренне преодолевать трудности. То есть это для них очень важно, потому что одно дело самоутверждение, которое у них происходит, и оно должно происходить. А другое дело, что действительно это прям мужская природа, когда проявляется, они себя такого не ожидали. То есть они, будучи детьми, будучи покрытые больше женской природой, они как бы так и привыкли в течение 5 лет жить. И тут после 5 лет, 5, 6, 7 лет у них начинается этот перелом, и у них вот эта мужская природа начинает в определенных условиях проявляться, они даже не ожидают от себя такого. Некоторые по привычке просто начинают капризничать, начинают там плакать и говорить, что нет, я это не смогу, я это не буду, я это не знаю, я это не хочу. Но это вот как раз проявляется дозависимая женская природа, вот, которая основана просто на эмоциях, на чувствах. То есть там не включается разум. И когда его определенным образом вдохновить, и он сделает и преодолеет какое-то препятствие, какую-то трудность, он тут же поднимается в своих глазах, и вот эти качества у него начинают проявляться. И это очень сильно, конечно, со стороны вдохновляет. И, то есть нам, как педагогам, это очень так, приятно, когда этот процесс происходит и когда это очевидно становится, как мужская природа проявляется. Вот это в основном всегда вдохновляет, если в общих чертах. Ну, есть какие-то, конечно, моменты каких-то конкретных детей, которые не ожидал, что ребенок такой, может быть, на вид какой-то хиленький даже, он может такие внутренние качества проявлять, какие-то индивидуальные моменты, такие тоже бывают, что вдохновляют, что не ожидаешь когда. То есть некое чудо, когда происходит. Вот, а сама по себе эта мужская природа, она вот очень, конечно, радует, когда она проявляется.